Всех приветствую на канале SPBRAS 4×4. Сегодня у нас пришла игровая клавиатура Corsair Cherry. Вы можете это увидеть. Вот она у нас. Cherry Max Speed. Давайте ее распакуем. Она вот буквально только что с деком приехала у нас. И посмотрим на нее. И посмотрим комплектацию, что туда входит у нас. Распаковал. Вытаскивается она у нас сбоку. Потому что некоторые начинают где-то здесь рвать, где-то вот здесь рвать. Пытаться найти это у нас. Сейчас мы откроем ее и посмотрим, какая у нас красота здесь. Офигенная клава. Просто я уже вижу даже отсюда. Просто русскоязычная. Вообще офигенная. Давайте достанем с упаковки и посмотрим. Я уже достал клавиатуру Corsair. Весит она очень прилично. Можем заметить, что на верхней панели у нас расположена блокировка винды, подсвечивание клавиш, 3 режима и изменение вот это вот профиля идет. Плюс еще у нас идет 6 клавиш, чтобы можно забиндить было под любую игру. То есть, допустим, играем мы в Skyrim, к примеру, и нам надо портфель и так далее. Мы начинаем искать здесь какой-нибудь R либо F портфель, чтобы достать, там, открыть и так далее. Ну, ближе у кого-то Tab там нажимается. Здесь это можно все забиндить, поставить то, что нам надо, и полноценно играть. Также мне нравится то, что здесь есть управление музыкальным плеером. Я когда покупаю клавиатуры все, я всегда обращаю на это внимание, потому что это очень удобно. Мало ли ты играешь, кто-то позвонил, либо тебя отвлекли, вот там, допустим, музыка играет, или фильм идет, и можно переключить, либо выключить звук. Дальше хочу обратить внимание на провод. Здесь он идет в оплеточке, очень хорошего качества, скажу вам. Плюс 2 USB. Почему 2? И обратите внимание, они мне белые идут. У кого-то они другого цвета идут, у кого-то зеленые, у кого-то еще какие-то. Здесь белые они идут. Во-первых, это Cherry, и у нас идет сами клавиши. Здесь скелетон идет. Сейчас сфокусируется камера. О, видите, скелетон. Здесь у нас под провод можно, допустим, наушники, либо мышку как-нибудь сделать, чтобы было удобно очень поставить. Так, что я еще хотел обратить внимание? Это металл. Он очень тяжелый, я скажу. Дальше. Вот этот провод, такой толстенный, он лежал у меня вот в этой коробочке. Я даже, не думал. Я сначала подумал, что здесь лежит какой-то аксессуар к нему или еще что-то. Давайте дальше распаковывать. Это еще не все. Кроме у нас клавиатуры, здесь присутствуют документики в желтенькой. Сама подставочка. Вот она. Открывать здесь написано. И здесь. Поднимать ее надо, значит, сверху. Так, давайте сейчас распакую и покажу, что там находится внутри. Блогеров там я смотрел. Они говорили, что клавиатура легкая, а вот это тяжелая. Наоборот, это самая легкая вещь, что здесь находится. Ну, кроме документов и кнопок, которые идут в комплекте. Клавиатура самая тяжелая. Она весит килограмм 300 грамм, там плюс-минус пару миллиграмм и так далее. Так что они вам просто взяли тупо напиздели по поводу вот этого. Сейчас давайте я подсоединю эту подложку к клавиатуре, и мы посмотрим, как она будет смотреться. Соединяется у нас очень просто. Просто мы сверху ее вставляем, и вот эти замочки, они тут защелкиваются здесь и здесь. Когда услышите щелчок, так чик-чик, значит она захлопнулась и держится нормально. Так, сейчас положим ее. Ну вот, я положил руку на клавиатуру, вот где особенно я играю. Вы можете видеть, вот обычные клавиши, которые мы используем повседневно. Кстати, очень приятно, я скажу, что вот рука у меня лежит, смотрите как. Очень удобно, скажу я. Конечно, непривычно. Вот по сравнению вот с этой клавиатурой, которая у меня была, это по сравнению с этой. Это, конечно, выглядит стильно. Там подсветки на той нету. Здесь подсветка есть. И плюс здесь под руку хороший, можно сказать, как коврик идет. Вот, очень удобно. Я еще здесь не снимал это все дело. Так, давайте попробуем. Говорят, что она еще переворачивается.
другой поверхностью, ребристой. Сейчас это я сделаю, переверну. Просто можно заметить, смотрите, здесь такая как точечками идет поверхность. С другой стороны, она идет более как бы плотная. Сейчас это посмотрим и увидим. Вот я ее снял. Она у нас идет магнитная, оказывается. Вот здесь у нас где-то магнит стоит. Так как, смотрите, опа, она прижимается и все. Видите, сейчас покажу еще разочек. Прилипает и оп. Оп. Да, смотрите, здесь у нас вот такая поверхность идет квадратиками. Сейчас камера сфокусируется. Из-за пленки она отсвечивает и ничего не видно. Ладно, сейчас мы распакуем это все и посмотрим. Ну вот я снял полиэтиленовую эту защиту. Здесь очень гладкая сторона, вообще гладенькая. Вы можете это увидеть. Сейчас камера сфокусируется на ней. Очень даже ребит. Вот, смотрите, видите, как она гладенькая? А здесь у нас ребристая, это можно заметить. Вон, смотрите, какие ребрышки у нас идут. Скажу, ну вот если руку положить так, ну как бы чувствуется. А вот если вот так у нас сделать это... Кстати, очень прикольно и очень удобно, я вам скажу. Не то, что вот на старой клавиатуре это было. На это чувствуется, что это просто комфортно. Давайте сейчас обратно я это все дело вставлю. Вставляется у нас, смотрите, сюда вставляется и сюда вставляется этот данный, можно сказать, коврик, подложка. Вот. Сейчас туда его вставлю и продолжим дальше обзорчик. Интересно, вот смотрите, как вставляется. Она вставляется очень просто. Сейчас я сфокусирую. Опа, и все, она защелкнулась. Она как бы встает вот здесь у нас по углам и защелкивается. Снимается она чуть-чуть вниз, отдал ее, и все, она как бы снялась. Я уже ее одел обратно. Давайте вот просто потрогаем ее, пощупаем, как у нас пробел. Сказали, что он шатается очень сильно. Что он как-то на одну сторону перекашивается. Такого, к сожалению, я не заметил. Может, у кого-то бракованная попалась. Но на К95 Platinum Cherry такого нету. И посмотрите, тут идет всего лишь 1,2 1 сантиметр, то есть и 2 миллиметра у нас ход клавиши идет вниз. То есть очень быстро нажимается. Говорят, что для игр должно помочь. Типа быстро. Но не знаю. Кстати, звук послушайте. Колесико без шума, кстати. Не, кстати, очень звук хороший. Ну вот, я сменил дислокацию. Вы можете очень хорошо рассмотреть, разглядеть клавиатуру. Что это у нас не какая-то поделка, а полный оригинал идет. Тут, смотрите, все у нас аккуратно сделано, идеально. Хочу сказать, почему я взял эту клавиатуру. Первое, взял из-за того, что здесь вот такие есть ребристые поверхности. Вот они присутствуют здесь. Плюс у нас, помните, я говорил, что у нас есть дополнительные клавиши. Вот они присутствуют у нас. Вот как раз желтенькая упаковочка, документы, наклейки должны быть. Ключ, чтобы заменить, вот он черного цвета клавиши. И заменяются клавиши с ребристой поверхностью. Вот здесь заменяются. И вот эта вот часть. Вот эти 4 клавиши тоже заменяются. И выглядит это очень стильно и очень красиво. Давайте ее заменим. Снимается это дело у нас очень легко. Берем ключ вот этот черный. Вставляем, допустим, нам вытащить надо букву А. И все. Подняли вверх, сняли. И получается вот она. Видите, как снимается? Внутри вот, грубо говоря, такой плюсик, можно так сказать. Ну и давайте теперь еще остальные все снимем. С. И D. Еще снимем тоже. Сняли клавиши, которые мы часто используем.
И будем сейчас ставить клавиши вот с такой ребристой поверхностью, чтобы нам было удобно играть. Хочу заметить, что на них не прорисованы буквы, те, которые должны, то есть русские. Специально сделано, конечно, для игр, но что уж поделать. Приходится чем-то жертвовать. Ну все, букву я уже переставил. Кстати, очень удобно. Очень удобно, я вам скажу. У меня пальцы кайф испытывают просто полнейший. Здесь ребристая поверхность, я просто их чувствую, просто. Вот взять вот обычный, да, их тоже чувствуешь, но вот здесь еще и ребристая поверхность, и ты просто, знаешь, как массаж используешь, как можно испытываешь массаж от этих клавиш. Плюс здесь тоже ребристая поверхность, и это сбоку. Какие плюшки здесь есть? Это у нас коврик двухсторонний, то есть можно его перевернуть на мягкую поверхность, как сейчас лежит, либо на шершавую. Дополнительные клавиши программируемые. Плюс здесь можно клавиши эти поменять, и они тоже ребристой поверхности. Здесь ребристая поверхность. Что у нас еще? Отдельно клавиши блокировка Windows, вот этих клавиш. Потом подсветка 3 режима. Это то есть ярко, супер ярко и выключение вообще подсветки. Плюс это у нас идет режим. То есть можно поставить радугу, там, допустим, огонь, то есть пламя там, и еще чего-то. Ну, к примеру, подсветки. И это все меняется. То есть нажал, у тебя поменялось. Нажал какую, ну, допустим, надоело тебе огонь, поставил волну. Надоело это, поставил радугу. Все. Какие плюшки еще? Это у нас, как я говорил, плеер музыкальный. То есть это выключение звука, громкость плюс-минус, стоп, пауза и туда влево-право переключение. Да, конечно, вот непонятно, почему здесь у нас нету русского языка. Это надо будет разобраться. Какие еще плюшки? Панель Edge. Вот она идет. Ших. Она у нас горит радугой. То есть она будет ночью освещать не только клавиатуру, но и стол рядышком. Это очень прикольно. У других клавиатур этой фигни нету. Кому-то, может, она не нужна, кому-то раздражает цвет. Но здесь эта фигня есть. Я брал только из-за этого. Еще, можно сказать, это плюс этой клавиатуры. USB 2.0. Кто-то говорил 3.0. Нифига, здесь не 3.0, тут 2. Один из блогеров, короче, нас наебал. Плюс она у нас подключается по отдельности. То есть можно спокойно сюда мышку вставить, и будет мышка полноценно играть. То есть без потери мощности. Как я уже говорила, очень хороший провод, очень хорошо все сделано. По поводу втыкания в компьютер сзади, я думаю, что проблем не составит. Но вот смотрите, все-таки толщина провода. Можно было чуть-чуть как-то потоньше сделать, я не знаю. Либо один провод, чтобы он подсоединял, то есть один провод выполнял у нас две функции: клавиатуры и плюс USB. Но я думаю, что будет потеря мощности из-за того, что будет все на один провод у нас расположено. Дальше, что скажу по поводу Razer. Я сначала хотел купить Razer клавиатуру, Yellow свечи, либо зеленые свечи. Оранжевые не рассматривал, оранжевые просто кал. У кого они есть, не обижайтесь, но это серьезно. По звуку они просто, извините, но это дерьмо полнейшее. Зеленые слишком громкие. Желтые, они как бы чуть-чуть тихие, но они как бы гармоничные, они звучат хорошо. Но оранжевые, они вообще, как я не знаю, как на обычной дешевой клавиатуре, так бэм-бэм-бэм-бэм. Можно даже обзор на ютубе глянуть. Сами даже увидите это все дело. Какие минусы еще у Razer? У него нет вот этих кнопок, они встроены у нас вот здесь. Плеер есть, но там колесико. Я хотел его из-за этого, кстати, брать, из-за того, что у него есть плеер с колесиком. Но когда увидел К95 Cherry, что есть такая клавиатура, я очень долго ждал, в Питере ее не было. Мне ее с Москвы привезли, с кибермагазина. Очень прикольно, кстати. Вот. И, ну, там, конечно, плюс какой, что там есть USB 2.0 такая же, плюс для наушников разъем. Да, он не нужен, грубо говоря. Потому что я люблю через колонки играть. Наушников пока нету. Именно вот игровых нету. Обычные есть, конечно, но не знаю, кому как. Я люблю через колонки играть. Это более реалистично и прикольно. Что там еще у Razer нет? У Razer, говорят, в последнее время испортилась подсветка клавиатуры, клавиш. То есть они очень плохо
Ну, то есть они не яркие у нас идут, они блеклые какие-то. И кто-то говорил, вот, возьми там ползунок, сделай на 100%, у тебя будет все отлично. Да, кто-то показывал, сделал ползунок на 100%, но некоторые клавиши, вот, допустим, какие-то вот плюсики, минусы, вот это ночью не видно. То есть они просто как бы плохо просвечиваются. Вот. И плюс нет вот этой панели Edge, которая будет радовать ночью геймеров. Как бы вот минусы Райзера просто на глаза, можно сказать. Как я узнал по поводу Корсериса? Я, конечно, сначала был сторонник Корсериса, вам скажу, потому что, ну, везде этот Райзер. Но когда клавиатуру такую увидел, попробовал у друга, у него К55, либо была К70, я точно уже не помню. Вот. И очень понравились вот эти свечи. То есть я нажимаю, и они просто еще вот пальцы очень классно ложатся. Здесь гораздо больше места, ну, для рук просто пространство больше, чем на Razer. Потому что на Razer встал, и там как бы кнопки как-то вообще друг на друге лежат, и ты просто пытаешься ухватиться за эту клавиатуру, чтобы у тебя рука просто не спала. Здесь я вот положил руку на клавиатуру, все, она лежит. То есть она полноценно лежит. То есть мне никуда ни влево, ни вправо, ни вниз не хочет пальцы просто соскользнуть. Здесь просто раз положил и все, как будто клавиатура твоя. Вот. В следующем обзоре у нас что будет? Это настройка клавиатуры, настройка свечей всех будет здесь. То есть подгоним клавиатуру по цвету, который мне будет нравиться. Кстати, забыл сказать, каждую клавишу можно настроить цвет. Допустим, это желтая, зеленая, красная и так далее. То есть любую кнопку можно назначить любым цветом. Вот это вот самое прикольное. В Razer вроде бы нету такого. Там только можно назначить пару клавиш, если не ошибаюсь. И забиндить там кнопки только вроде бы 2 или 3 можно. То есть одна кнопка будет выполнять у вас 2 разные функции. Здесь у тебя 6 их. Дополнительно 6 кнопок. Это очень прикольно. То есть вот эти кнопки, они вообще ни на что не будут влиять. Это просто, допустим, для игры. Можете про них забыть, грубо говоря. У вас вот полноценная клавиатура. Да, конечно, может быть неудобно. Вы можете заскакивать мизинцем. Типа это Shift, там Caps Lock и так далее. Но я думаю, что за неделю-две можно это привыкнуть и хорошо уже как бы ориентироваться с этой клавиатурой в играх и вообще, допустим, в печати. Всем спасибо за обзор. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем мир.